это одна вторая. Черт, я взорвал. Отойди. Убери, мозик убери. Сейчас. Не могу, что-то Enter Player Close. Это рядом человек. Я это сейчас поставлю сам. Я оффроуд нечаянно взорвал, я его не буду чувака отбивать. Ты, конечно, зря здесь поставил сейф и нахер. Блять. Давай я лестницу поставлю к тем к шедам. Посмотрим там. Подожди, ничего не надо ставить пока. Че я не могу мозик собрать? Пробуй еще раз. Чувак выбежал с оффроуда, не просто победает. Вот там отмычки все наверху. Что, думаешь, в шедах отмычки лежат? Я думаю, не было отмычек. Не, сейф. Тут сейф упал. 7 сейфов. И 2 шеда. Надо застроить их. Самый верхний этот. Ну это, наверное, для вышки этот. Это, привезешь, может быть, стены? Такой половинчатый, сейчас половинчатый сделаем. А их нарастить можно? Да, можно растить. Там есть, может быть, где-то циндер или... Там есть, ну вот здесь вот весь стройматериал. Нет, сейф там еще один. Если даже вас убьют, я этот... то есть убью их потом. Просто у меня видимость почти Не, нулевая. ну вот в этом сейфе и все самый жир вот здесь. Что там Что летает? это? 54, Чувак прилетел. 10. О, Чё за... Чё за... Я не понял, как это. Чё кто это? как с воздуха Это упал? хозяин. Это хозяин. Вот, хозяин? Да, это хозяин. Он появился, А мы же короче. Он вышел на... Быстрее, если вернется. Сейчас будет хулищет, короче, народ. Сейчас просто будет там Дискорд спам, там поебать эти русские вонючие, базу забирать. А что, он прилетел, а вы его убили? Он в воздухе вышел на вышке, и он упал. Это просто самое, блять. Он нахуел, наверное, увидел. Запиши, как база спам. запиши это. Я записал это. Вот это просто поворот. Мы просто в секунду успели. Так, закрой сейф. Вы уже поле поставили и забираете его в сейф. Да, мы самое дорогое, ну, по крайней мере, если Он сейчас доступно. выгонит технику, наверное. Да, все, Да, что да. осталось, у меня будет выгонять. Все будет выгонять. Да. Кошаков. Вореры. Кошак мы забрали, я не знаю, купил. Вега, его. зайди, помоги нам. Да не могу я, мне сейчас уезжать на работу уже. Надо, чтобы ты Warrior взял, не знаю, блять. На свет прилетел. Возьмите Ну, оба. пакет есть? Оба технику возьмите, сядьте на технику где-нибудь, пока я строю. Подожди, а он один-то и не может забрать эти сейфы. Ну, блять, ну да, но все равно. То есть он на юске такой, блядь. Я Кто стреляю, я, случайно. Вам надо эти сейфы застроить. Ну вот мы это делаем. Ну полностью застраивать нельзя. Чё? А это зомби, блядь. В смысле полностью ставить нельзя? Не, ну, То есть, дверь может будет, да. Мост, дверь, все. Блять. Мне кажется, совпадение он зашел просто. Ну то бы спас все. Да ебать, короче, блин, мне... Так, ладно. Сейчас их лучше закрывать, сейф сейчас будет хулище. Ну только Warrior проблема, в принципе. Ну, или династик в упор. Так, он поедет с Google, скорее всего. В сторону. Ротор, ты тоже какую-нибудь технику взял бы? У меня-то Бэха тройка. Набери Не надо тройку, ты чё? Он сейчас Warrior на горе, он просто в упор подъедет. Мы сейчас ничем не рискуем, пока, ну, только лавка. Мы Спокойно. же не знаем, что в те сейфе. Да, но он не может их взять больше. Мы уже ПП поставили. Почему у него коды, если есть? А как он доберется? Они висят, понимаешь, в воздухе. Они в воздухе.
Нет, тупо, конечно, блядь,